Все песни, которые будем петь, в принципе, из книг. Первое стихотворение про мою ученицу. То ли бабочка, то ли ракушка, ученица. И душа не больше наперстка, а в мире тесно. Десятилетняя Ксюшка с лицом эльфенка, глазами птицы. Еле дергает струны, бормочет, шепчет, воркует песню. Так, наверное, лебедь впервые пытает воздух, бьет крылом по воде, неумело ломая тени. Так ведут корабли по неведомым страшным звездам, так спускаются в ад по холодным крутым ступеням. Так уходят из опостылевшего королевства, променяв серсо на дороге снега и слякоть, так взрослеют, рывком дотянувшись до края детства, ободрав все пальцы и враз разучившись плакать. Золушка. Хрустальные туфельки больно натерли ноги, избит кринолин и уперли давно браслеты. Ах, где вы, мой принц, и вы отстали на полдороги, на четверть весны, на самую малость лета. Ах, что там за звездочка, что там в ночи маячит? Хоть стойло, хоть пойло, главное, чтоб пустое. Вы думали, принц, что принцесса китайский мячик? С бессрочной годностью, значит, спешить не стоит. А руки грубеют от крепких мужских пожатий, от струны котлов и ремни натирают плечи. А платье проели, да дело уже не в платье. А вот вы вернетесь, а мне и приветить нечем. А мне полагалось пушистую быть и белой, шутить зеркалами, смеяться, крутить амуры. И я не перестроилась, даже не претерпелась. Я дура из сказки чуть больше, чем просто дура. Хрустальные туфельки цокают по асфальту, июльское солнце в слепых облаках дымится. Ах, где вы, мой принц, мне почти ничего не жалко. Я просто гуляю, мне некуда торопиться. Хрустальные туфельки цокают по асфальту, хрустальные туфельки цокают по асфальту. Так, вторая дура из сказки о соль. Она ждет героя, и каждый вечер на запрлёванном пирсе толпа туристов, но она упорно идет на пристань, будто в 20 лет, и заняться нечем. Можно шить сарафаны, играть на флейте, завести канарейку, учить английский, но на море с заката приходит ветер, и по морю бегут голубые искры. Она едет на поезде автостопом, чтоб на пирсе бездарно потратить лето. Море очень ревнует, оно утопит корабли с парусами любого цвета. И целует колени ее и плечи, и выносит к ногам золотые кольца. Я прекраснее неба, могучий вечен, приходи же ко мне, ничего не бойся. Она ждет героя, и целый месяц ни один капитан
Не бросает якорь, море бьется в истерике. Море бесит и мечтает уже научиться плакать или стать котенком на синей крыше пароходиком с погнутую трубою, чтоб она его тоже могла услышать и купить билет и забрать с собою. По ночам ей снятся морские кони, а с утра от окна до причала лужи море сыплет жемчуг в ее ладони. Он холодный и гладкий, и ей не нужен. Она ждет героя, сентябрь скоро, Айвазовский вокзал, духота и гомон. Но когда она возвратится в город, силуэт корабля проплывет над домом. Она ждет героя. Она ждет героя. Второе посвящение Франсуа Вийону. Ну, понятно, все та же книжная тема. И за неимением героев. По дороге из города, а до города, где ночует заря, разбросаю по грязи дорожное золото, загоняю коня. Пронеси да помилуй, Господи, так ли здесь говорят? Не знаю молитв, но разве ты не услышишь меня? Я себя, как знамя, вывешивал головою в окно. Я себя, как песню, разменивал на синицу в руке. Я трава сухая и сур... Я твой шут непутевый, Господи. И видишь ведь, как смешно, как звенят на ветру бубенчики на моем колпаке. Я умею грешить и каяться, воровать и дарить. Я у всех не будь белокрылых ангелов на неважном счету. Я трава сухая и сорная в окоеме зари. Какие здесь розы, Господи, розы здесь не цветут. Здесь туман утром над крышами, выжженные поля. Здесь снега на дороге черные, вороны на кресты. Кто тебя позабудет, Господи, верую, что не я. Кто меня оставляет, Господи, верую, что не ты. Я веселая дудка, ведаю, знаю лишь, что пою. Зачерпнул высокого неба я, обронил дорожную грязь. Я награды себе не требую, ни в аду, ни в раю. Дай мне новые струны, Господи. Первая порвалась. Вот, сейчас выходит Ярослава Морозова, и мы с ней споем «Священник Гумилёв». Что вы ищете, сударь? Конечно, прекрасную даму. Это важное дело, почище, чем выбор кобылы. А когда вы найдете? Ну, дама отправится прямо. Я, наверное, налево, ведь это не важно, мой милый. Ну а если ошибка, и дама окажется злючкой? Тщеславной вороной и неблагосклонной к поэту. Это мелочи, друг мой, слепой незначительный случай. Вы хотели любить, так любите, и хватит об этом. И только горечь на губах, и все неважно. Целуешь ленту, жест напрасен и отчаян. И всех врагов ее встречать идешь отважно. И все грехи ее, и старость, и печали она имеет все права.
окно. Молчите, рыцарь, вы дали слово. Вы дали слово безумцам поздно пить вино. Молчите, рыцарь, вы дали слово. Вы дали слово. Сударь, скажите, за что вас сегодня продали? Пара медалей, да и тех-то не дали. Сударь, скажите, за что вас сегодня купили? Белые крылья, мой друг, белые крылья. В нашей столице всюду знакомые лица. Как тут не спится, мой друг, и не забыться? Эхая птица, все говорят, эхая птица. Что за страна, вот бы вовек права послать и выслать, и метким выстрелом швырнуть на лед кровавый, и ненавидящую быть, и ненавистной. А ты, безумец, лишь любить имеешь право. Она тебя и обкрадет, и умирится, потом повесит и над гробом зарыдает. Ты прости ее, прости, молчите, рыцарь, она дурная, она родная. Но ты прости ее, прости, молчите, рыцарь, она родная, она родная. Следующая песня вылилась из неудачной попытки перевести старопортугальскую кантигу, в которой рассказывалось, как душа идет в Иерусалим. Кантига была построченька, было очень скучно, зато там была классная строчка. Ава Мария, Матер Дей. Вот эта строчка от кантиги осталась. Утех идет по миру. Радуйся, Мария, Матерь Бога. Душа моя поберушка теряется в паре ела. Радуйся, Мария, Матерь Бога. Влюбляется каждый вечер, падается с каждым дубом. Радуйся, Мария, Матерь Бога. Валяется в каждой луже, ждет, что когда-то лягут. Радуйся, Мария, Матерь Бога, ладони твои на плечи. И там, за быстрой рекой, где мир и покой, только пух одуванчика, искры костра, да ребенок во сне долетят. Так горишь, чтоб сгореть, чтоб лететь, люби, чтобы было о чем говорить. На другой стороне земли босая иду по миру. Радуйся, Мария, Матерь Бога. По клеверу и осоке не светит дневное солнце. Радуйся, Мария, Матерь Бога. Не греет ночное солнце и не называю домом. Радуйся, Мария, Матерь Бога. Ни дом, ни дворец высокий, а только твои ладони. Радуйся, Мария, Матерь Бога. Где сердце мое проснется, и там, за быстрой рекой, прижаться щекой к огромному теплому доброму небу. И там огни не горят, и только заря. А мир этот был или попросту не был. Иду, иду по свету. Радуйся, Мария, Матерь Божья.
Последняя песня про мечту каждого ребенка из школы, института, жизни, не знаю, там, каких-то отношений, которые прекрасные, манят и все такое, занимают много времени, все равно вернутся домой. Вернуться нельзя, но ты узнаешь своих по слишком взрослым глазам, по слишком твердому, да, по слишком горькому, нет. Ты проклял тот день, когда не взял обратный билет, сдавший моих побелевших пальцев. Что не связали, садись на лицо.